Топ-10 стран по стоимости природных ресурсов. 10 место Венесуэла, 14 триллионов долларов. 9 место Ирак, 16 триллионов долларов. 8 место Австралия, 20 триллионов долларов. 7 место Бразилия, 22 триллиона долларов. 6 место Китай, 23 триллиона долларов. 5 место Иран, 27 триллионов долларов. 4 место Канада, 33 триллиона долларов. 3 место Саудовская Аравия, 34 триллиона долларов. 2 место США, 45 триллионов долларов. 1 место Россия, 75 триллионов долларов.